мои прекрасные друзья, мои любимые родные души, мои миролюбивые эмпаты. Сегодня, наверное, самое неожиданное и самое оригинальное поздравление вас с Новым годом, потому что нету поставленного света, нету написанных текстов, но зато есть за моей спиной самое настоящее белое море, которое дарит вам счастье и любовь в любое время, когда вы к нему приходите. Вы можете в него зайти, вы можете освежить свое сердце, свою душу, свое тело, вы можете плыть, вы можете лететь, как птицы, почувствовать невесомость. А за моей спиной, посмотрите, вот эта прекрасная гора, которая похожа на великую торбиночку скорбит. И я хочу в этом новом году вам пожелать, чтобы житейское море вашей жизни всегда было поддерживающей средой, чтобы вы плыли, летели, наслаждались, чтобы ваш полет, ваш бросок, ваше движение всегда было подхвачено волнами, чтобы все ваши мысли были вашими парусами, которые вас движут только вперед, чтобы ветер перемен, чтобы ветер теплых надежд, чтобы ветер надежды, любви и веры всегда был в ваших парусах и двигал корабль вашей жизни в правильном направлении, чтобы вы надежно держали в руках, в своих собственных руках, штурвал вашего корабля, чтобы под килем всегда было много прекрасной, чистой и доброй воды, чтобы, если даже и волны в вашей жизни будут вас качать, чтобы вы все равно чувствовали, что море к вам благосклонно. Море нашей жизни, море человеческих судеб, океан любви. И чтобы вы всегда, при любых обстоятельствах, самых сложных ваших жизненных ситуациях, всегда видели путеводную звезду, которая укажет вам путь к вашему родному дому. И чтобы вы к этому дому обязательно пришвартовывались, и чтобы этот дом выглядел вот как эта прекрасная, замечательная гора, которая сегодня, в этот вечерний, новогодний вечер, является таким образом вот того чудесного будущего, вот этой большой горы счастья, богатства и чудес, к которой мы все с вами стремимся. Друзья, я люблю вас, я ваш ветер, я ваш океан, я ваша птица, я ваша чайка. И помните меня, что иногда именно чайки и их победный крик нам говорят о том, что мы уже ближе к своему дому, и скоро появится такая долгожданная земля. Я желаю всем вернуться в свой дом. Я желаю всем вернуться к своим истокам. Я желаю всем вернуться в себя. Я желаю всем найти свой берег, свою любовь, свое успокоение, свой мир, свою семью и свое счастье. С новым 2022 годом! И помните, только слабые спят в салате, сильные спят в десерте. С Новым годом! Ваша Снежана Егорова. Пока!